10 годин. Ви согласні? На 10 ну, годин вона приїде. На сколько ви говорите? На 10. А зараз полдев, на 10. Тобто приїде. А, а звідси їде. З Змукачува. З вот так, між нами. Красивая проститутка чи ні? Красиво это все сказали, но что-то не так. Беленькое или черненькое? Ну, такое черное. Ну, темноватое. Темноватое или черное? Не черное. Вот это же разница. Yeah. <laughs> ну, так я и не знаю. <laughs> так, а, вы а, знаете так. сколько? 400 гривен за такси и 800 скільки, скільки? 400? 500, потом ехать. Сколько? 400 гривен за такси и 800 потом ехать. А 800 за сколько времени? Ну, я не знаю, 2 часа примерно. 2 часа. Часа а можно за, ну, за такси как положено, а не за два часа, а за час, но 400? Ну, ну ладно, ладно, хорошо, пусть будет. Два так, ладно. Подольше пообщаемся. Сколько я должен всего? 400, а она в такси потом ей тут заплатит. Это вам 400 за такси, правильно? Да, в так, такси, когда ей чекать, и сразу же ага. я заплатил. А ей 100 долларов? А юрист, да. Я, я понял. Как лучше, как, как, как чтобы чтоб, чтоб хозяин, чтобы не бачил. У нас он принял, я искажу, кино. Я здесь, может, где-то в ресторане буду решить. Чики Короче, она в детстве. Да, она в 10 были, да? Да, казалось, чтобы все высогласнее, что она на 10, Ну не позже. Да, не позже. Не позже.

не в 10 будет, давайте. Ну так только -то приедет, когда на в 10 будет. А, так а что тут Что? А сколько тут Ну, как же ну, тогда просто уже готовится. Что уже просто если может идти чекать. Типа не уходить. Не, я не уйду. Что? Не, я здесь пока пойду покурю сейчас еще. <свеч> Алло, ну я буду чуть попозже. Попозже? Ну, не знаю где-то через. Ну я я позвоню. Хорошо. Угу. А как там вообще дела? Как ситуация? И что? Угу. Ну и что. Ну конечно. Угу. Ну я тебя понял, да. <coughs> понял, говорю. А зачем да не ну я тебя прошу зафиха на? Ой, бля, то они начинают вот это вот лишние проблемы себе создавать. Лучше позже, чем вообще нафиг ну надо. Конечно, конечно. Угу. Угу. Ну и что? Угу. Хорошо. Все, я тогда -то наберу. Угу. Uh -huh.